Сегодня у подруги... В связи со сложившимися обстоятельствами, мне пришлось покинуть город, в котором я жил. Дерьмо. Сделаю вид, что ничего не произошло. Отличное место, чтобы спрятаться.
А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ты гад! Решил поиграть в прятки! Давай. А ну живо открывай дверь! Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Поможешь мне выбраться? Ага! А ну живо открывай дверь! Бежим скорее! Ну уже... Ага! Попался!